Я излучаю покой и сияние. Мир затихает в немом ожидании. Сотни дорог и невидимых нитей ткутся в узоры счастливых событий. Нужные люди приходят на свет, в каждом дыхании желанный ответ. Я не ищу, я в себе открываю все, что в моменте сейчас проявляю. Я магнит, я причал, я начало. Музыка жизни во мне зазвучала. Мир проявляет мгновенно и властно все, что созвучно, мне будет прекрасно.